Изначально я не планировал снимать это видео о том, как я это сделал. Однако со временем пришла мысль, что такая информация может быть полезна для других. Я нашел старые фотографии, которые запечатлели ключевые этапы работы и решил аккуратно их собрать в один рассказ. Создание камина с телевизором — это не просто о том, как установить технику, это целый проект, который требует внимания к деталям. Я начал с идеи, затем перешел к подготовке материалов. Я тщательно следил за каждым шагом. Сначала собрал каркас, затем установил необходимые электропроводки. Это важно для безопасности. Нельзя забывать о вентиляции, особенно если речь идет о камине. Когда все было готово, я был в восторге от результата. Этот проект стал настоящим украшением для нашего дома. Я надеюсь, что мой опыт вдохновит кого-то из вас на создание чего-то подобного. Возможно, вы тоже захотите добавить уют и